читаю стихи. Дрожжин, детство золотое. Детство золотое, грустно ты прошло, передо мной родное, милое село. В ожидании лета с рожью и травой спит еще одета снежной пеленой. Из-за тучи ныло, солнышко глядит, ветер легкокрылый, жалобно шумит. Улицей гуляет Дедушка Мороз и не рассыпает по ветвям берез. Стихотворение читала Яна Гутман, 8 лет, ученица 2 Б класса, город Севастополь, школа 22.